Всем привет, ребят, с вами я, котенок Микки, и сегодня со мной Саня! Котовский! Бублик. И сегодня мы будем выживать с кое-каким страшным модом, который называется The Knacker. Вообще этот страшный мод на Кнакера, он вообще в окна стучит. Ладно, надо вначале добыть дерево, чтобы построить нам дом. Это мое дерево, ушел Котовский. Что? Ну что? Так. А что не 35? Так. Ники, я как дерево добываю. Угу, добывай. Мы с тобой строители будем. А я вам блоки дам, окей? Я основной строитель. А я? А ты просто леса добываешь. Понял? Ты путешественник. Не понял. А ты путешественник. Во времени. А ты парикмахер. Почему там все рыбы? Там рыбы плавают. Давай заберем. Давайте... Микки. Да, забирай. Давайте озеро построим. Я. Оазис. Мы место нашли. Ром. Что? Тут все рыбы полные. А ничего. Ахаха. Просто угар, скажи. Какой угар нафиг. Смешно. Смешинка в рот попала. Ой, нормальное дерево нашел. Я 52 нашел. Звучак. Что? Нашел и нашел. Я хорошо нашел место для дома. Да я уже тут нашел. Сейчас я открою все. Нам надо из одного дерева или из говна? Ну, можно из Из одного, чтобы красиво было. Мама, тут будем. Кто-то будет писать, что не по-дизайнерски. Поэтому только из одного. Из акации. А не акции. Акция. Акция в магазине. Акция в пятерочке. Акция на чипсы А4. Что? Что? Ой. Я железо вижу очень дофига. Ты в шахте? Давайте булыжник кто-нибудь. Я это буду. Для пола. Нашел. Ай. Б. Так. Б. Так. Булыжник нужен, чтобы пол сделать? Давай из гравия. Это пол. Из гравия. Нет. А чё? Давай попугай не сделаем. Булыжник нужен. У кого булыжник? Кто-то идите к нам. Сейчас. Ладно, сейчас покажу. Я добываю булыжник. Что вы как-то медленно развиваетесь. Умственно отсталый. Что? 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 Рома, а чем ты их так сделал? Верстак? Да. Даже не знаю для чего. Нашел. Он ведь такой бесполезный. Там я железо добываю. Железо нам понадобится. А нам еду еще надо добывать. Для меча. Ну, добывайте кто-то еду. Мы с Саней дом строим, вы еду добывайте. Один гранит у нас Нашел. под землей. Ром, сколько надо камня? Ну, штучек 50, наверное. Я добываю. Ой, я уголь нашел. Что я буду еще Дима делать? железо. Я бункер сделаю, что от минуты. Бункер? Да. Он в доме будет? Вначале дом надо сделать. Ой, я уже нашел, где булыжник находится. Уголь точно надо сделать. Вот я Я уголь дофига добываю. железа нашел. Мгм. Нашел и нашел. Так. Я тоже булыжник добываю сейчас. Ты сколько добыл, Котовский? Чего? Булыжника? Одну штучку и 3 угля. Ладно. Я 16 добыл. Я пока что бункер обустраиваю. Я 16 добыл этого железа. Надеюсь, каменной киркой? Ну, конечно. Конечно. А я думал, палкой. Он же умный. И 23 камня. Так как же умный багаж. Теперь я добываю Очень уголь. смешно. Умный бараш. Очень смешно. А что смеешься тогда? Не знаю. Так, я 7 Кальцит. Я добыл 9 угля. Я 25 земли. Я тоже. Я добыл. А зачем земля? Я не знаю, дом из нее построю. А жизнь получится. Он супер прочный будет. Я знаю. Его вообще ни один монстр не пробьет. Мгм. Да вообще. Интересный Я могу факт. древесный уголь сделать. Хотите интересный факт скажу? Какой? Давай. Зомби может прыгать. Я тоже знаю. Как же полезно. Ночью люди спят. А кто еду-то добывает? Я еда в бункере, все в бункере. Песок. Очень много песка добывайте. У нас стены из стекла будут. деревню нашел.
Хорош. Я песок добываю тогда. Ром, я деревню лутала. С меня песок. Бублик говорит, что нашел деревню. Также он 10 тысяч километров от нас. Ой. А как он доберется до нас? Да он затерялся. Я его тэпну. А депать не запрещено? Депать нельзя. Казино. Саня просто что-то скрывает. Да. У него какая-то это правда. Какая правда? Шокирующе. У Сани темное прошлое. Я нам все добываю. Окей. Короче, Саня раньше в казино депал. Что? Это секретное. Рома, нам кровати мне добывать? Конечно. 4 кровати и шерсть. Я тоже. Будем на полу спать. Еще добудь факела в деревне. Я очень много кроватей сделай. Ну, 8 кроватей. А зачем 8? В дом и в бункер. А что так лагает? У меня тоже. Тоже. У меня дерево не выпадает. Что-то. У меня песок не выпадает. Но почему-то... Если депается, я депну. Это все кнакер. Это все Что он сделал? пукнул. Ай, как смешно. Так, кто тут второй верстак сделал? Даже не знаю. Кто такой злодей? Вообще-то третий, у меня еще один есть. Зачем тебе столько? Ой. Это очень же полезно. Верстака. Значит, Саня что-то... Кто-то хоть песок добывает? Да, у меня 500 решил. Хватит? Надо больше. Окей, сколько надо вам? А? Ром, я уже делал 3 кровати. Ой, Я не знаю, где он. Тут крипер! Молодец. Супер надежный. так, у нас сколько? У нас 11 хлеба. Как же полезно. Окей. Я кузницу, походу, нашел. Я убил крипера. Короче, нам нужно теперь только Так, стекло у и все, меня наверное. железное, нитка железных. 13, одно яблоко. 13 одно яблоко. Ой, 13, 13 одно яблоко. 13 хлеба, одно яблоко. 13. Я думаю, 13 одно яблоко. Очень. Все, бункер это защищен несколько дверями. Окей? Как полезно. О, Ром, я печку Так реально полезно. нашел. Так надо же менты будут выломать. Ром, нам надо печку? Печку, конечно. Давайте вообще в дом, идите уже. Илья, это где? Там стекло надо. В бункере будет жить можно. А уголь? Я углем, Ром, тэпни пожар. Ну ладно, я буду бункер. Ты что? Так, ну, давай, получается, вещи. Это самые главные кровати, там все это. А нормально, Ром? Стак 34. Так, я вижу, ты зачем ты нам варочную стойку взял? Ром. У нас есть печка? Ром, вот еще. Не, иди ко мне в бункер. У кого печка есть? У меня. Где? У нас Где бункер? дома есть печка. А, вот бункер, я вижу, Сань. Заходи, тут можно поплавать еду. Ром, вот Окей. тебе броня. Сделать безопасно. Давай, все на базу. Тогда уголь положу. Ну, короче, И что стекло. добыл, сейчас задам. А как стекло поставить? Куда? А, наоборот надо. А что тут, Сань, будешь делать? Все, давай. Можно жарить. Давай шахту тут сделаем. Да. Зачем я все это бункер? Ну, ладно. Я буду его обустраивать. Как? Кроватями? Можно. Я в шахту тогда пойду. Давай, вот тут шахта, тут шахта. Где? Тут можно копаться. Так, Илья, давай мне песок. А, там песок, так он Саня плавится. уже переплавляет. Я переправляю. Все в бункере, все в бункере. В бункере там этот. В каком бункере? Давай сюда. Мне Песок. плавится тут. Там печки есть? Тут, конечно, есть печка. Где даже? Ну, одна не для еды. Я их не Я не знаю, куда идет, но одна печка есть у нас. 2. Так. Может же что-то есть? Илья, закидывай песок. Сири, можно железо взять? Это у Рома спрашивает. Извините, можно железо взять? Какое железо? Которое плавится. Зачем? Пожалуйста. А зачем Я тебе? буду обустраивать. Нам сундуки нужны. Сейчас не надо. Это нам на мечи каждому надо. А можно я кирку железную сделаю? Ну, ладно. Спасибо. Сделайте себе какой-нибудь предмет железный. Ром, дай мне 2 палки, которые я тебе дал. Нам еда нужна. Котенок Митя. У тебя есть? А? А ты мне палки давал? Да. Сейчас. Я в бункер. И вот. Пока. Так, супса. Я у меня тогда стекло оставляю, окей?
Давай. А тут надо, да? Ну, везде надо, где... Кроме этой двери. Ну что, в окна будет стучать? Он, да, должен. Ладно, тогда в шахту вон сам. Представляете, тепло? А можно взять это? Железо взять вам? Пацаны, На Немножко. кирку. Можно? Ну, на кирку бери. Спасибо. ну шахта какой-то есть redstone из железа, чтобы в бункер это безопасно ходить можно было. Как? Механизм? Угу. Там уже еще поршни нужны. Сам Ну, можно я знаю, мне нужно железо и это, чтобы он к нам не прибрался. Он же может... Лех, открывать стекло ты двери. расставляешь. Кого? Стекло. Сейчас. А что, Ром, вот, на. Вот, Так возьми. ты вроде в бункере живешь. Ну да. Вот, возьми. Я себе сделаю это, что-то железное. Стекло я сделал. Спасибо вам. Есть факелы? Блин. Факелы. Можем... Да, А, у меня есть. Я в бункере твоем, я там в шахте копаю. я тоже буду в шахту копаться. Да, факел. Нет, я щит сделаю. Нет. А, да. Я иду забагивать. Почему-то съел, он не забагивайся, так я съел, и у меня плюс 2 года было. Вместо одного. Пацан, Ром, ну кто-то ко мне подойдите, я щит дам. Мне не надо пока что. Зачем мне? О, хрипок. У меня уже Мне есть. надо. У меня уже давно щит есть. Давайте пока. Тут хрипок Саня, зеленый. а мне это не дал факела. Факелы? Да, Сейчас. я в бункере. Мне тоже лучше бункер. Тут очень не хочется. В бункере вы будете все? Нет, там шахта. мы там в шахте копаемся. Саня сзади. Так он там в печках плавится. Что? Древесный уголь. Спаса? У нас еды много хотя бы? Да, мне еда есть. Много? Только сырая. Окей. Еда. Так. 6 кожи, нормально. Еще 2 я ей сделаю. Я в шахту. Так. Я стекло тогда Сандай буду факелы. расставлять дальше. Древесный уголь в печках вроде. Сандай факел. Нету. Сейчас принесу древесный уголь. Окей. Так. Люх, расставишь стекло? А оно не приправилось еще. Вот это вот здесь, где окно у нас не доставлено. Расставишь вот. Что у вас за бункер там? Вы здесь жить будете? Нет, я дома буду жить. Я тоже дома. А дайте мне кровать хотя бы. А у нас вообще кровати нет. Я Роме кровать дал. Отойдите. Всё, дай кровать. Вообще у меня факелы есть. Погнали. Можешь половину дать? У меня нету кровати вроде. Вот 4 держу. Ты где? И вот валяются. Нету. Спасибо. Пошли. Тебе есть 2 кожи? 2 кожи? Да. Дай. О, тут, кстати, мод, и теперь... Благодарю. Как хочешь тут с открывом? Но динамичное освещение. Всё, ходи. Короче, я сплю у входа, давай. а вы с Серегой не у Всё, входа. давай я налево, ты направо. Так, короче. Ром, взамен за Давай. кожу я тебе дам. А, теперь у нас освещение бесконечное? Да. Давай. Ты Не берем. направо, я налево. Главное, далеко не отходите. Я около бункера бегу. А то уже, по-моему, скоро ночь будет. Вон. Нет, тут надо Илья факела. И мало там это сделали, я по Xbox вижу. Мгм. Он вроде железные двери не открывает, да? Железный? Не знаю. Он вообще их не убит. Никогда. Так. И гравий нашел. Динамичное освещение. О, кто-то железо пропустил. Где? А, это не у меня. По 4 штучки. Сань, ты куда? Да я пещерку.
Да блин, сколько тут гравия. Блин, скоро ночь, пацаны. Окей. Разве скоро? По-моему, еще долго. Вечер сейчас. Да? Вроде вечерее. Так, сундук. Пацаны, еда в сундуке в бункере. И Не знаю, я в доме жить буду. я тоже. Мы тоже. Мы сюда с Илюхой приходим, чтобы в шахте поселиться, да? Ой, медь нашел. Нужна медь? Медь? Зачем? А, ну да, надо тут немного медь. Единиц? А какой еды? О, железо! Трески вроде не жареные, она не может жариться. И 2 курятины жареные. Почему не падает не уголь, а древесный уголь? О, хз. Ну, вы уголь на текстурах древесного угля почему-то. Я путаю. А если факел в руки брать, можно так освещение делать. Ну, я и говорил про это. Блин, его в правую руку нельзя взять. В левую. Да. Левша. Так, чтобы не запинать. У нас дом полностью готов. Окей. Да, можно к вам? Угу. Так, я пока что еды нам добуду. Окей. Так. Прости, курятина. Я не хотел. Так, через сколько-то... А, все уже вечер, кстати. Да? Вечереет. Да, лучше домой возвращаться. Я посоветовала бы вам. Я вам бы тут все показал. Как он меня нашел? Там же много всего. Это лучше домой, это утром. Сейчас уже будет наступать ночь. Вы можете тэпнуть потом, когда я скажу? Зачем? Мне тут очень много всего ресурсов. Окей? Ну ладно. Тут уголь! Тут уголь! А у меня много угля. У меня его 22 штучки. И железо может быть еще. Да, железо. Так, давайте домой возвращайтесь уже. Сейчас Ладно. это будет ясно. Уже темно. Кто в бункер, кто домой, кто где хочет. Я домой. Все-таки там кнакер можно разглядеть получше. Да, блин, почему мне так меди много, железа вообще нету? А зачем ты медь добывал? Я и не добывал. Еще утро, вы чё? Серег, выбирай, где ты тут спать будешь. Я сплю вот здесь вот. Выбирай любую кровать. ты здесь? Да, я тут. Я рядом с тобой. Котенок Микки, можешь притопнуть? Я рядом с сундуком буду спать. Так, ребята, у меня есть для вас подарок. Отличный подарок. Какой? Вот это. И вот. 4 угля. Хотя бы вам удобно. А зачем ты в бункер выдал такая? Для симметрии. Если что, еда в сундуке есть. Да, я видел. Ложится. Ладно, давайте уже ложиться спать. Да, я в принципе не хочу спать, потому что, может быть, кнакер появится и буду посмотреть. Давай с нами. Да, я просто точку появления задам, и все. Да. У меня все-таки железный меч есть. Еще утро? А Нет. ночь как-то долго наступает. Покажи, Серега. У меня утро. Кому вот это? Ой, у меня вот здесь утро, а здесь ночь. А у меня шейдеры стоят, то что у меня так ночное зрение. Мне тоже. Ой, это что? Это мусор. Вот, спасибо. А, Че? по-моему, сейчас поменялось. Типа ночь наступала, сейчас уже все поменялось. И вечер встал. Надо усилять бункер. Выселять? Усилять. Вот она. Кто? Кнакер? Кнайкер. Бежим! А, да, вот. Где я кнайкер? вижу. Вон он! Кнайкер, кнайкер, кнайкер. Он смотрит на меня. Иди-ка сюда, браток. Браток, иди сюда.
Сразу оп, оп, оп. Нападаю. Оп. Я уже нападаю, он мне только затемнение тупое дает. А он только на меня нападает, да? Да. Бьем, А, нет, он меня тоже нападает. Не мерцает все. Теперь он на меня. Я в дом валю нафиг. Я тоже. Он пропал. Не, я очень... Я в Он пропал? Я в Да. бункер. Ну, короче, давайте в дом. Не, блин, не надо дерево. Не, спать точно не надо. Мне дерево надо. Пока. Я побежал за деревом. Если что, сообщу, если нужно. Короче, Кнакер уже первый раз появился. Угу. Капец. Что? Чё? Посмотрела. А? Посмотрела. Разве? Да. Кто железо взял? Я. А зачем? Я хотела нагрудник сделать. И все, которые я железо еще забирают. А для чего? Кнакер. Где ты куда? Кнакер. Где Кнакер? На холме был. Он исчез. Таинственно У меня исчез. вообще брони нету. Так, что-то Кнакер больше не появляется. Я, кстати, железо много уже нашел. У меня штучек 7 штучек. Это много. А Кнакер И 6 уже... золота, Ром. Кнакер вообще не появляется нигде. Я зомби нашел. Его нигде нету. Дима? Странно как-то. Один раз появился и все. Сань, помоги зомби расправиться. Да. Сейчас убери склеп. У меня 3 хпшки. Сейчас призываюсь к тебе. Хорошо, что зомби лагают. И ходят медленно. Не знаю, хорошо ли это. Они ходят медленно. Ну, возможно, это лучше для кого-то. Для кого-то нет. Мое дело. Все, я что расправился. Спасибо. Можешь тэпнуть труп? У меня 6 железа есть. Не могу его переполнить. Так. Я тут, наверное, переправлю. Мне уже нужно пойти. Значит, все, Кнакер больше не появляется. А если он сейчас в шахте со мной появится и меня убьет? Да не знаю, он вообще не появляется нигде. Да вообще. Обоссался. Обоссался. Не знаю, где этот Кнакер может быть. Ему все как появляется, когда мы его запинали. Я думаю, он уже чуть не появится. Да, он не появится, потому что мы его запинали. Обливаю. Не, реально не появится уже, по-моему, больше. Похоже, что он уже не Да боже, появится. что за уведомление? Даже не знаю. Ну, а с вами был Котенок Микки и Саня Тазеро! Котовский! Бублик. Мы играли на выживание с Кнакером. Если хотите больше подобных роликов, то ставьте лайки. Посмотри на меня. Всем пока!